Вася, все, да? Вась, ты все, нет? Да иди просморкайся хорошенько. Нечему там смотреть. Сколько раз было? Да хуя! В кран не ударься. Да. Аж схватил. Аж кровь побежала. Так давление. Ну что, Вась, по-моему, это будет это. Блядь. Живой нет. Максим, я как-то домой поеду, сейчас весь потел. Я тоже. Все, хватит, кино не будет.